Всем доброго времени суток. Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля, мой канал об узорах крючком. Я рада приветствовать новичков, гостей на своем канале. Добро пожаловать, заходите, не стесняйтесь, гуляйте по каналу, смотрите видео. Обязательно заглядывайте в плейлисты. Узорчиков уже очень много, для вашего удобства они собраны в небольшие коллекции под названием плейлистов. Я надеюсь, видео вам понравится, вы ставите свои лайки, напишите комментарии. Не забудьте подписаться на канал, чтобы его не потерять, и нажимайте на колокольчик, так вы узнаете, когда на канале появятся новые видео. А своим постоянным зрителям, своим подписчикам, подписчицам, мастерам, мастерицам отдельный привет, слова благодарности, много разных стран, много разных городов, очень хорошие теплые слова, пожелания, комментарии, отзывы. Спасибо вам огромное. Я сегодня к вам с новыми ниточками, с такими ниточками я тоже еще не работала. Узорчик, возможно, вам известный, схемки, к сожалению, у меня нет, буду, так скажем, вязать по памяти. Увидела, вам покажу. Итак, смотрите, это секционная вот такая вот пряжа секционного окрашивания. Вот такой вот интересный цвет. Это получается у нас стопроцентный акрил. Ищем. Вот, стопроцентный акрил метраж. Смотрите, в 100 граммах 360 метров. Так, у нас были ниточки в 100 граммах 400 метров, в 100 граммах 300 метров. Это вот акрил, а здесь 360 метров. И крючок, говорят нам производитель, берите 3,5-4, да, как и спицы, так и крючок. Смотрите, цвет какой здесь. 554. Так. И если я правильно назову, девчата, кто вязал, кто знает, папатья, наверное, да, батик. Ну, батик, понятно, что секционное окрашивание. Итак, я возьму крючок 3,5. Так. И будем пробовать. Надеюсь, получится. Переходы посмотрим, как они ложатся. Уже понятно, да, что секционная пряжа очень хорошо смотрится тогда, когда простой узорчик. Либо обычные столбики, либо это просто спицы, лицевая гладь, там, изнаночная и так далее. Но хочется сделать небольшой узорчик, чтобы получилось очень красиво. Итак, кто давно на канале знает, что я делаю небольшие образцы в районе 30 петелек. Сегодня раппорт узорчика у нас будет 4 петельки, поэтому сами наберем 32 воздушные петельки. Договорились? Итак, все как всегда. Вначале делаем петельку фиксации. Мы ее при наборе петелек не считаем. А теперь 32 воздушные петельки. Поехали. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Вот наш будущий образец. Итак, далее мы с вами делаем 3 петельки подъема. Это уже узорчик идет. Раз, два, три. Теперь отсчитываем от крючка пятую петельку. Раз, два, три, 4, 5. Накид, ныряем в пятую петельку, вытягиваем ниточку и провязываем по 2 петельки. 2, 2. Это получается у нас столбик с накидом. Не забываем, что 3 петельки подъема, которые мы здесь сделали, это тоже имитация столбика с накидом. То есть у нас сейчас уже 2 столбика. Дальше в следующую петельку ныряем, вытягиваем ниточку и провязываем третий столбик с накидом. В следующую петельку, да, в цепочку ныряем и провязываем еще один столбик с накидом. И вот так далее, так далее, так далее. Провязываем столбики с накидом до конца ряда. Они нам обязательно понадобятся в нашем узорчике. Иногда мы, бывает, провязываем просто вспомогательный ряд, а это уже непосредственно будет сам узорчик. Итак, если вы набирали точно так же, как и я, да, 32 воздушные петельки, у вас должно получиться 32 столбика. Если набирали меньше, то считайте, да. Если больше, то тоже. То есть количество столбиков равняется количеству воздушных петель, которые вы набрали. Все, несложно. Давайте вот так вот до конца ряда провязывайте. В конце ряда я вас встречаю. Давайте. Итак, смотрите, вот получилась наша первоначальная дорожка. Вот такая красивая, аккуратненькая. Что мы делаем дальше? 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. Вот мы провязали, получается, 3 петельки. Это имитация столбика вот над первым нашим столбиком. Ныряем в верхушку второго столбика. Накид. Нырнули. Вытянули ниточку. Провязываем столбик с накидом. Есть. То есть 2 первых столбика. Это на столбике с одним накидом. Дальше смотрите. Делаем 2 накида. Пропускаем вот эти 2 столбика. Раз, два. Вот, видите, третий столбик. Смотрите, как мы делаем. Мы его окружаем сзади наперед. Вот таким образом. То есть столбик находится у нас перед крючком. Вытягиваем ниточку и провязываем по 2 петельки. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. То есть мы сейчас с вами провязали, слушайте внимательно, такое название длинное. Рельефный лицевой столбик с 2 накидами. Поняли, да? То есть в дальнейшем вы увидите, что этот рельефчик будет очень хорошо видно. Лицевой. Вы увидите, опять же, почему он лицевой, изнаночный вяжется немножко по-другому. С 2 накидами, потому что мы делали 2 накида. Давайте еще раз. Раз, два,
2 накида. И следующий столбик, да, вот за этим столбиком провязываем точно так же. То есть не за верхушку, а вот так вот крючок заводим за столбик. То есть у нас получается столбик перед крючком. Вытягиваем ниточку и провязываем по 2 петельки. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Рельефный лицевой столбик с 2 накидами. Есть. Далее, смотрите. Опять делаем 2 накида. Помните, мы здесь пропустили 2 столбика. Раз, два. Вот к этому первому столбику возвращаемся спереди. Смотрите как. И точно так же провязываем. Крючок завели за столбик. Теперь беремся аккуратненько, да, как нам удобно. Вытягиваем ниточку. И провязываем точно так же по 2 петельки. Смотрите. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Так, вот у нас как бы такой крестик получается. У нас еще один столбик есть, который мы пропустили. Возвращаемся к нему. Раз, два. Вот он, второй столбик. Мы к нему вверх возвращаемся. И точно так же вытягиваем ниточку. И провязываем также рельефным лицевым столбиком с 2 накидами. То есть у нас получается сзади 2 столбика, да, смотрят справа налево. И спереди 2 столбика смотрят слева направо. Понятно, да? Идем дальше. 2 накида. Опять пропускаем 2 столбика. Раз, два. Третий провязываем опять рельефным лицевым столбиком с 2 накидами. 2, 2, 2 петельки, 2 накида, опять второй столбик, да? Точно так же провязываем рельефный лицевой столбик с 2 накидами. Вот, видите, да? Вот те 2 столбика, которые мы пропустили. Возвращаемся к первому столбику спереди вот этих вот наших 2 столбиков, только что провязанных. Итак, 2 накида. Вот он, первый столбик. Берем таким вот образом столбик перед крючком, вытягиваем ниточку и опять провязываем по 2 петельки. 2, 2, 2. 2 накида. Вот наш второй столбик, который мы пропустили. Тоже к нему возвращаемся спереди. Вытягиваем также ниточку и провязываем опять 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. У вас это будет очень быстро получаться, вы приноровитесь, и у вас будет здорово и быстро получаться. Сзади видите, какая красота. Все. И таким вот образом вы должны будете провязать полностью все столбики. 2 пропускаем, следующие 2 провязываем. Рельефными лицевыми столбиками с 2 накидами. Все. И вот таким вот образом 2. И опять возвращаетесь. Именно рельефный лицевой столбик. Не забываем про 2 накида. 2 накида и второй столбик, который мы пропустили. Вот такие вот крестики двойные, да, у вас будут на протяжении всего ряда. Угу. Давайте до конца ряда самостоятельно, аккуратненько, не торопитесь. В конце ряда я вас встречаю. Давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот получается первый наш ряд непосредственно крестиков. Так, заканчиваем мы точно так же, как и начали. Видите, у нас здесь 2 столбика с накидом, обычные столбики. Поэтому после вот этих вот рельефных столбиков 2 мы провязываем столбик с накидом 1, столбик с накидом 2 в 3 петельки подъема. Угу. И они, получается, у нас будут на одном уровне. Здесь у нас 2 накида, здесь по одному накиду. Идем дальше. 3 петельки подъема. 1, 2, 3, поворот. И в этот же, да, получается в столбик, вот эти наши 2 первых столбика. 1, 2. Тоже провязываем просто обычный столбик с одним накидом. Есть. А дальше смотрите. Дальше мы делаем 2 накида. И сейчас мы, это особенность просто с краешку такая, будем провязывать вот эти первые 2 столбика. И у нас, получается, данная сторона будет изнаночная, та сторона будет лицевая, эта сторона будет изнаночная. Поэтому все рельефные столбики мы здесь будем провязывать рельефными изнаночными. То есть мы захватываем столбик, но теперь спереди назад. Видите? Получается, у нас столбик находится за крючком, вытягиваем ниточку и провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. 2 накида. И второй столбик точно так же. У нас столбик за крючком, вытягиваем ниточку и провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. А теперь внимание, для того, чтобы сохранить вот эту вот крестообразность, да, чтобы крестики у нас были, сейчас мы делаем 2 накида и переключаемся вот к нашим следующим столбикам. Вот эти 2 пропускаем, вот этим к следующим мы переключаемся. Итак, вначале точно так же провязываем первый столбик рельефным изнаночным столбиком, тоже с 2 накидами. То есть 2 накида и рельефный изнаночный. Второй точно так же рельефный изнаночный. А теперь, смотрите, будем возвращаться вот к этим столбикам, которые мы пропустили. Но, внимание, будем возвращаться
опять 2 накида, но не вперед, как мы делали, да, а назад, сзади, смотрите, сзади мы подкрадываемся вот так вот и захватываем столбик. Оп, видите, захватили. Точно так же столбик за крючком, вытянули ниточку. Кажется сложно, на самом деле это не сложно, вы приноровитесь, у вас получится. И точно так же по 2 петельки провязываем. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки, 2 накида. Так, второй наш столбик, который получается вот этот мы провязали. Вот второй, к нему возвращаемся точно так же. Сзади захватываем. Вот он, столбик получается у нас за крючком. Вытянули ниточку и опять провязываем по 2 петельки. 2, 2, 2. Вот. То есть у нас будет, вы увидите, продолжаться будут наши как бы полосочки вот эти вот в длину. Итак, идем дальше. Опять 2 накида. Видите, вот эти перед нами, которые столбики, мы их пропускаем. Вот, провязываем вот эти 2 столбика. Точно так же. Рельефные изнаночные столбики с 2 накидами. Раз. И второй точно так же провязываем. То есть ничего сложного. Все столбики здесь у нас, повторюсь, изнаночные. Угу. Теперь смотрите, возвращаемся вот к этим столбикам, которые мы с вами пропустили. Опять 2 накида, но мы к ним подкрадываемся, да, назовем так, подкрадываемся сзади. То есть получается вот так вот. Раз, захватили. Захватили, утащили. Вытянули ниточку и опять провязываем по 2 петельки. 2, 2, 2. 2 накида. Следующий столбик. Вот. Опять подкрадываемся к нему. Назад. Оп, захватили его. Видите? Вытянули ниточку и опять провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. 2 накида. И опять вот эти, которые смотрят на нас, пропускаем. Идем к следующим вот этим 2 столбикам. Точно так же сзади их захватываем и провязываем по 2 петельки. Все. Вот это вот весь ряд. Ничего сложного, да? Тут самое главное просто смотрите внимательно, пропускайте внимательно. Давайте самостоятельно до конца ряда. Смотрите, какая получается красота. Видите? Вот. Вот наши крестики. Интересненькие, интересненькие. Давайте до конца ряда. В конце ряда я вас встречу. Давайте, у вас получится. Так, смотрите, практически довязали до конца. Здесь я вам покажу, как мы будем заканчивать. У нас получается после последнего нашего крестика, да, вот этих 2 столбиков остаются точно так же, как в самом начале, 2 рельефных столбика. Мы их просто захватываем вот таким образом и провязываем точно так же, как столбик с 2 накидами. 2 накида, захватили, провязали. Есть. А потом, получается, у нас остаются 2 вот таких обычных столбика с накидом. Мы точно так же их провязываем. 1 столбик с накидом. И за 3-ю петельку подъема аккуратненько беремся и провязываем 2 столбик с накидом. Все. Смотрите, какая получается красота. Видите? Вот такие вот крестики по итогу выходят. Что мы делаем дальше? Опять делаем 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот. Опять же сюда, да, первые 2 столбика у нас тут обычные столбики с накидом. Вот, есть обычный столбик с накидом. Теперь мы с вами, смотрите, точно так же пропускаем 2 столбика и начинаем провязывать вот с этих вот столбиков рельефных. 2 накида делаем. Этот, получается, ряд у нас будет полностью лицевой, поэтому здесь будем провязывать рельефные лицевые столбики с накидом. Вспоминаем. Захватываем крючком столбик так, что столбик находится перед крючком. Вытягиваем ниточку и опять провязываем по 2 петельки. 2, 2, 2, 2 накида. Точно так же захватываем столбик рельефный и провязываем его рельефным лицевым столбиком с 2 накидами. Есть. Красота? Красота. А далее получается, смотрите, делаем 2 накида. И раз мы говорили, что здесь лицевой, да, мы будем повторять, получается, первый ряд, то мы, получается, провязываем вот эти 2, про которые мы столбика пропустили, мы спереди вот так заходим на них. Не сзади, а спереди. Вначале за первый столбик цепляемся, вытягиваем ниточку и провязываем по 2 петельки. 2, 2, 2, 2 накида, второй столбик, который мы пропустили, к нему тоже присоединяемся и провязываем 5 рельефный лицевой столбик с 2 накидами. Вот, опять получается крестик. Смотрим дальше. Следующим столбиком вот этим присоединяемся, 2 накида к первому столбику,
2, 2, 2 ко второму столбику. 2, 2, 2. 2 накида. Вот получается, смотрите здесь внимательно. Мы вот эти два столбика пропустили, да, они у нас как бы сзади находятся. Но мы тоже их будем провязывать как рельефными лицевыми. Смотрите внимательно. Вот первый столбик, вот второй столбик. Первый столбик. Опять сзади наперед захватили. Столбик у нас перед крючком. Обязательно должны попробовать самостоятельно, чтобы у вас получилось. И провязываем 2 петельки. 2 петельки, 2 петельки, 2 накида. Вот наш второй столбик остался. Возвращаемся к нему. И опять провязываем рельефный лицевой столбик с двумя накидами. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Поняли, да? И у нас как бы получается вот такая вот сеточка. Видите? Они переплетаются друг с дружкой. Очень интересно. Идем дальше. Опять 2 накида вот к этим нашим столбикам наискосок, которые. И провязываем опять рельефный лицевой столбик с двумя накидами. И второй точно так же столбик. А теперь вот опять видите, возвращаемся к нашим столбикам. Раз, два. Они находятся за вот этими столбиками, но мы их провязывать будем рельефными лицевыми, то есть вытягиваем их. Оп. Взяли ниточку и провязываем точно так же по 2 петельки. 2, 2, 2. 2 накида, второй столбик наш остался. Точно так же захватываем его, вытягиваем ниточку и провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Видите, какая получается сеточка? Здесь получается она у вас лицевая вся, а здесь будет получаться изнаночная. Красота? Давайте самостоятельно сами, да, до конца ряда. В конце ряда я вас встречу. Если что, перематывайте немножечко назад, смотрите, повторяйте, у вас получится. В принципе, несложно. Давайте. Смотрите, какая получается такая плетеночка, косыночка, да? Класс. Итак, смотрите, вот вы провязали, получается, последние 2 столбика рельефных лицевых. И у нас остаются 2 обычных столбика. Мы их так и провязываем. Один накид, столбик в столбик. Так. И последний столбик в третью петельку подъема. Раз, два, три. Вот в третью петельку провязываем еще один столбик с накидом. Все, ряд закончен. Идем дальше. 3 воздушные петельки, поворот. И опять наш столбик, да, второй, провязываем обычным столбиком. Теперь помним, да, что данный ряд у нас будет весь рельефный, изнаночный. Для начала, смотрите, что мы с вами делаем. Мы провяжем вот эти первые 2 столбика. Вот эти первые 2 столбика мы провяжем рельефными изнаночными столбиками с 2 накидами. Раз, раз, раз. 2 накида. И такой же второй столбик провязываем точно так же рельефным изнаночным столбиком с 2 накидами. Есть. Все. А теперь опять приступаем к переплетению косичек. Вот эти первые 2 столбика пропускаем. 2 накида. И вот провязываем следующие 2 столбика. Первый столбик. 2, 2, 2. И также второй столбик. 2, 2, 2. Вязание свободное, вязание не тугое, не переживайте. Дальше. Теперь мы должны будем вернуться вот к этим столбикам, но вернуться мы должны сзади, помните, да? То есть вот так вот сзади подкрадываемся, захватываем наш столбик, вытягиваем ниточку и провязываем точно так же по 2 петельки. 2, 2 и 2. 2 накида. Вот второй наш столбик остался. Опять к нему подкрадываемся, вытягиваем, протягиваем ниточку и провязываем 2, 2, 2. 2 накида. Опять 2 столбика пропускаем. Вот к следующим столбикам провязываем рельефные изнаночные столбики с 2 накидами. Все. Понятно, да? То есть вот, несложно. И там рельефные столбики. Ваша задача просто в начале ряда посмотреть, как вы начнете ряд. Так? Все. А дальше провязывайте просто по схемке, да? То есть как бы там лицевые, значит лицевые, там изнаночные, значит изнаночные. Все. Захватываете либо спереди столбики, да, либо их сзади захватываете. Все. Вот как бы единственное отличие. Давайте до конца ряда провяжите самостоятельно. 2, 2. Смотрите. Видите? То есть дальше вот эта косичка, вот эта плетенка продолжается. Оно, как вы видите,
наверх, вниз, наверх, потом пойдет вниз, да? Один, наоборот, наверх, вниз, вниз. Поняли, да? Вот. Давайте до конца ряда самостоятельно, там еще раз вас переподключу. Угу. Так, смотрите, как мы закончим ряд. То есть вы провязали, получается, рельефные изнаночные в одну сторону, потом вернулись, да, в другую сторону. И здесь у вас остаются обычные, как бы, столбики, да, то есть без наклона. Вы провязываете точно так же рельефными изнаночными столбиками с 2 накида и обычные столбики с 1 накидом. Угу. Итак, опять 3 петельки подъема. 1, 2, 3, поворот. И опять же столбик вот этот второй провязывайте обычным столбиком с 1 накидом. Вот. А теперь смотрите, внимательно по узорчику, да? То есть получается у нас мы пропускаем 2 столбика, провязываем следующие 2 столбика рельефными лицевыми. Поняли, да? То есть вы просто-напросто смотрите по узорчику, какие у вас сейчас должны быть наклонные или влево там, либо рельефные лицевые изнаночные петельки. Вы так их и провязываете. Все. А теперь, получается, возвращаетесь вот к этим 2 столбикам. И помните, да, что вы на лицевой стороне возвращаетесь спереди. То есть вот он, первый столбик. Вы к нему вернулись. И такой же второй столбик. Вы к нему вернулись. Вернулись спереди. По изнанке сзади подкрадываетесь. А здесь спереди кружитесь. Угу. И все. И опять 2 столбика пропустили. Переключились к следующему. Все. Надеюсь, принцип узорчика понятен, да? И без схемки. Вот, так что давайте увеличим немножечко наш узорчик на несколько рядочков, да, наш образец. И посмотрим, что в итоге получается. Уже видите, как интересно получается? Мне хочется опять, как всегда, посмотреть переходы цвета, как будет происходить. Все, встречаемся через несколько рядочков. Давайте. Так, смотрите, какая в итоге получается красота. Да, гляньте. И то, что пряжа секционная, я думаю, не помешало, да, в этом узорчике. Можно и однотонную пряжу, да, и можно и разноцветную пряжу. Смотрите, и секционную, и можно наверняка, попробуйте, кто ну, как захочет, да, остаточки ниточек, да, один ряд. Можете одними ниточками, другой ряд, другими ниточками, будет тоже интересно. Узорчик получается, смотрите, односторонний, да, то есть изнаночка у нас будет вот такая вот, а лицевая сторона вот такая вот, такие вот плетеночка такая, косичка. И я ж вязала, думаю, ну, желтенький, да, заканчивается. То есть начинался желтенький, голубенький, синенький, такой светло-зелененький, темно-зелененький. Потом обратно идет зеркально наоборот, да, светло-зеленый, потом синий, голубой такой, желтенький. А оказывается, в ниточках, смотрите, еще и белый есть. Это я уже потом увидела. Но ничего, оставим, получается, узорчик данной ниточки на следующий узорчик, да? Ну что, давайте замерим. Итак, смотрите. Получается, мы с вами набирали 32 воздушные петельки. Так, получается, у нас 28 петелек, да, пошли на узорчик. И вот здесь вот получается по 2, так скажем, ну, пусть назовем их кромочными, да, столбиками. Итак, в итоге получается 18 сантиметров. Так, ровненько положу, 18 сантиметров. И здесь мы, получается, если посчитать по рядочкам, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 и наборный 13. Да, сколько же это получилось в сантиметрах? Это получилось 14 сантиметров. Неплохо, согласитесь, да? Смотрите, кто-то буквально меня вот спрашивали, да, посоветуйте узорчик для снуда легенький, но как бы интересненький. Смотрите, берете ниточку потоньше, крючок потолще, у вас здесь сохраняется воздушность, сохраняется рельефность, очень будет даже неплохой вариант. Ну, естественно, вы видели наверняка, да, что такими узорчиками вяжут пледики. Не такими как бы узорчиками, ниточками такими, да, то есть, помните, пряжа такая есть с петельками уже готовыми. Вот, а тут вы сами сможете сделать. Вы можете кофточку сделать таким узорчиком, кардиганчик, шапочку, шарфик, естественно, снудик, пледик, даже ковер можно сделать. Берите полиэфирный шнур, и очень будет интересно, и для ножек будет рельефно. Я, как всегда, жду в комментариях ваши отзывы, предложения, пожелания. Кто работал с этой ниточкой, расскажите, как вам понравилось. Кто работал с этим узорчиком, расскажите, где его использовали, да? И, надеюсь, видео вам понравилось. Вы оставите свои лайки, напишите свои комментарии. Не забудьте подписаться, кто еще этого не сделал. И нажимайте на колокольчик, так вы узнаете, когда на канале появятся новые видео. Под видео находится стрелочка «Поделиться с друзьями». Нажимайте на нее, делитесь в социальных сетях. Заранее спасибо вам большое. Ну и спасибо, что досмотрели видео до конца. Всем ровных петелек. До новых видео. Пока-пока.